Я же говорила, что жены – это хранители нации. Женщина услышала как-то у своего мужа, что у него как-то в груди шумит. Собрала его и привела на обследование. Мужчины же, как всегда, ни на что не жалуются. И что мы у него обнаружили? Мы у него обнаружили бикуспидальный аортальный клапан, что он состоит из двух полулуний, это в принципе врожденная патология. На клапане уже отложился кальций и сформировался аортальный стеноз первой степени. Уж не знаю, насколько можно ушами обычному человеку услышать аортальный стеноз первой степени, или может это все-таки женская чуйка, но женщина все-таки поучаствовала в здоровье своего мужа. И вот он, его клапан, бикуспидальный, вот он кальций, который отложился. Конечно, за таким состоянием надо наблюдать, смотреть, будет ли дальше кальций на клапане откладываться, что придется клапан в итоге менять, или может нет.